Деньги на ветер. Тротуарная плитка, уложенная год назад на главных улицах Бельца, рушится на глазах. На тротуарах уже образовались большие зазоры. Понятно, что прослужит новое покрытие недолго, а ведь мэрия взяла на ремонт немалую сумму – 60 миллионов леев. И примар Рената Усатый лично показывал рабочим, как ее следует укладывать. И будут ставить ее в разброс, вот примерно так, то есть без четких линий хаотично. Вот так, без четких линий, хаотично и быстро выложили рабочие главные улицы Бельц плиткой год назад. А вот так она выглядит сейчас. Бельчане такой халатностью возмущены. Понятно, что кредит отдавать будут дольше, чем прослужат эти тротуары. Я считаю, что это плохо. Почему? Ну, потому что деньги на ветер ушли, раз плитка уходит в сторону. Это хороший снег, хорошая вода. Поплывет все как банный лист. Нету ответственности. Именно товарищ Усатый, он знает, кто работал здесь, поднять вот эти документы, которые работали, и вот с них требовать. И если переставить, пусть они бесплатно и ставят и это, и это. Я понимаю, тогда был бы порядок. А так что? Знакомые тут работают, потому что знакомые не смотрят, что это специалист или не специалист. Вот что. Получить комментарии ответственных из управления Коммунхоза муниципия не удалось. Директора Вячеслава Зинковского мы на месте не нашли, а его зам в отпуске. Здравствуйте. Здравствуйте. Нам будет Сашка, мы можем поговорить. Он выехал. Выехал. А скоро будет? Я не знаю, сколько скоро будет. Может, через полчаса, может, и через час. Ясно. А заместитель с кем-то? Заместитель его в отпуске. Ясно. Большое спасибо. На укладку тротуарной плиты на 6 улицах Бельц было потрачено чуть более 38 миллионов леев.